Подорожник. Когда мы его собираем? Собираем его с мая по август. У него вход для лечения идет все. И листья, и цветы, цветоносы, и корни. Нет такого заболевания, при котором бы не применялся подорожник. Нельзя людям с язвенной болезнью, дуоденитом и повышенной кислотностью желудка. Так что Википедия вам в помощь. Собирайте, сушите. Как высушить? Вот я сушу на гладильной доске, на подоконнике. Высушивать надо как следует, чтобы потом, если вы его уберете, чтобы его не погубила плесень. Все. Всем мира и добра. Всем пока-пока.